Долар продовжує зростати в ціні. Лише завчора він додав 35 копійок, а з початку року усі 70. Нацбанк усьому звинувачує свята. Мовляв, банки не працювали, долари на ринок не надходили, а попит на них не спадав. Тому валюта і подорожчала. Та оскільки святкові канікули добігли кінця, Нацбанк обіцяє, вже незабаром гривня має зміцнити. Фінансисти ж менш оптимістичні, кажуть, зміцніє Вона хіба що для Нацбанку на ринку ж. Долар і далі має зростати, і все через спекулянтів. Тож на цю тему ми зараз будемо говорити з Русланом Чорним, економічним експертом, шеф-редактором інформагентства Фінансовий клуб аналітиком реанімаційного пакету реформ. Понад 15 років працює фінансовій журналістиці, провів більше 100 конференцій на тему реформування фінансового сектору України. Зараз наша невеличка конференція на тему, що ж буде з доларом. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. Uh, ну, от всі заметили, що долар uh, вирос. Я думаю, ви теж заметили. А в случае с Россией, где там сейчас тоже он невероятно вырос, как бы там все вроде бы понятно объясняют, упала цена на нефть и, соответственно, рубль э, тоже упал. Какая ситуация у нас? Почему у нас банк прав? Почему у нас вырос Ну, Где-то да, на самом деле действительно у нас банк прав и говорили представитель Насбанка о том, что проблема была у нас была суббота. Э, рабочие, uh -huh. тогда как во всем мире, в том числе в США, где через которые происходят основные обмены в долларе, не работали. В понедельник был в США официальный день э нерабочий, uh -huh. и, соответственно, как бы вот на эти, за эти дни мы увидели такой бешеный скачок. Но, естественно, этому есть и другие причины, другие факторы. В первую очередь, да, это проблема падения нашего экспорта. В прошлом году мы потеряли еще 30% экспорта относительно предыдущего года. Соответственно, это тот объем выручки, который не пришел в страну. Другая проблема – это мы видим, что сейчас мы не получили транш МВФ, и неизвестно, когда мы его получим. Посему ожидания людей, ожидания инвесторов, что когда-то мы получим деньги Международного валютного фонда, они растянуты во времени, поэтому они пытаются раньше купить валюту, пока она есть дешевая. То есть, опять-таки, это можно сказать, что элемент паники небольшой. Да. Опять-таки да? очередной раз. Потому что начался. Все хотят быстро видят, что вырос на 20 копеек, но срочно покупать, и он продолжает расти из-за того, что да. много Именно, Видимо, да. так. вот Но на каких сферах жизни украинцев может сказаться это в первую очередь? Ну, естественно, как бы это скажется на всех сферах жизни. Если доллар будет расти дальше, цены на импортные товары будут продолжать расти. А когда растут цены на импортные товары, это закладывается в стоимости других смежных товаров, которые mm -hmm. продаются, услуг, которые продаются в Украине. Посему постепенно это скажется, конечно, на всех сферах жизни, к сожалению. А ваши прогнозы? Ну вот э, в социальных сетях много очень пишут людей о том, что переживают, что дойдет там, и до 30, например, и так далее. Э, ваши прогнозы? Доллар должен? Ну, вот этот транш, который мы все опять ждем. Как бы, там что решают, но все на нем надеются что доллар по крайней мере упадет это правда или нет и что какая ближайшая Только давайте стоило. сначала разберемся с траншем мвф да, вот э, сейчас многие спекулируют на эту тему говорят о том что э, он будет в, там, в конце января в начале mm -hmm. февраля там, в марте ну не так это все э, если мы помним что последнее э, заявление из за чего не было э, у нас был задержан транш это <coughs> бюджет бюджет на этот год mm -hmm. Соответственно, МВФ дождался, одобрил, сказал о том, что да, бюджет мы одобряем, Пускай мы будет, с ним да? работаем, но мы все знаем, сейчас все слышим о том, что налоговый кодекс не был принят, его необходимо принимать, и сейчас депутаты говорят о том, что в первом квартале этого года они его все-таки переделают, примут, а, соответственно, в соответствии с этим налоговым кодексом будет переделан МВФ э, бюджет. Угу. Соответственно, если бюджет будет снова переделаться. И МВФ не знает, какой он будет. Ну, как вы думаете, эксперты МВФ, они будут давать до утверждения нового бюджета? То есть, по сути, наши международные да, кредиторы они ждут, пока мы здесь разберемся с бюджетом. И... В том числе, да. да. И то есть, только тогда они готовы будут дать. Так, а что с курсом? Будет он до 30? Как а, ну, естественно, если паника будет расти дальше, то он может расти до 30 и выше. Ну, естественно, как бы, если говорить о том, э, какие экономические предпосылки, ну, нет экономических предпосылки Для роста. роста. Вот если... Он поскакнет и наверняка дальше опять опустится. Должен, ну, вот просто... если говорить о панике, да, то вот, ну, вот сейчас что делать вот тем телезрителям, у которых есть, например, сбережения в валюте? Их не трогать, класть на депозит, что делать? А, ну, смотрите, на самом деле, как бы, сейчас есть интересный инструмент, который еще позволяет уйти от валютных ограничений, которые ввел Национальный банк. Ну, то есть человек, когда имеет валютный депозит, он не может его сразу снять ему банк не выдает. Угу. Есть инструмент, конечно, сейчас депозитные сертификаты, да, которые можно купить в разных банках, хотя я бы, конечно, рекомендовал обращаться только в крупные банки, которые имеют хорошую репутацию, для того, чтобы эти банки снова не попали в фонд. Ну, да. Потому что депозитные сертификаты, опять-таки, не гарантируются фондом гарантирования. Это нужно учитывать и смотреть на риски. И, что называется, если говорить о сбережении своих денег, ну, за всю историю, наверное, никто не придумал ничего лучше, чем золото. Золото и инвестиционные монеты. Это то, что, если говорить о долгосрочной перспективе, там, 10-15 лет, золото прыгает, оно, конечно, волатильно по сравнению там, с долларом, с евро, но в долгосрочной перспективе это, вы никогда не потеряете свои деньги золотой запаской. Его никто не взял. По крайней мере, золотой зуб хотя бы для начала, а там же посмотрим. Ну, хорошо, спасибо большое. Значит, вывод такой, что, в принципе, опять-таки, имеет место паника. Да. Не будет паники, соответственно, доллар... Ожидание э, транша МВФ, которого нет и который появится неизвестно когда, на основе него и как раз формируется паника. И, соответственно, экспортеры придерживают валюту, они не вводят ее в страну. Из-за этого. Друзья, ну, не паникуем, это, ну, как бы все очень просто. Не нужно бежать и скупать доллары срочно за последние гривны и, и думать о том, что через там, день он будет еще дороже. Если бы это не происходило, соответственно, доллар бы, наверное, так быстро В становятся. этом году ну, мы должны привыкнуть к тому, что стабильного курса больше нет. І в прошлом году, і в этом году курс пригає вверх вниз вверх-вниз, верхніс, це нормально і куреція дожди. Дякую. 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 А, наші питання не дав економічний експерт Руслан Чорний а, сніданок. Ну далі далі У нас невеличка пауза, але залишайтеся з нами.